Всем привет! Сегодня у нас там какое? 8, по-моему, уже декабря. Вот такая у нас погода за окном. Ветер свистит. Может, здесь уже проклеил. Потому что ветер гулял прямо. На балконе вон висят какие. Прям борода сосулек. Видно, это все весь поселок в ледяной корке. Вон деревья. Ночью дождь был. Представляю, там и дороги все. Вон, спуск. У нас там вот дорога проходит между домами, улица. Вон там вон знак. Вон поехал автобус. И вот там остановка. Вон где красный дом с синей крышей. Там рядом там остановка в сторону города. А с этой стороны... Ой, ничего не видно за окном. Вот здесь зеленая крыша. Остановка в ту сторону. В сторону моряков. Поселка до конечной. Там еще... Блин. Ну, в общем, в ту сторону. Вот такая у нас непогода. Где-то снег. Снегом засыпает, а у нас дожди. Вот люди аккуратненько, потому что там все во льду. Вот так еще идут по дороге. Не сильно скользят. Слышно, как ветер свистит. А то вообще вот до того, как не проклеил резинку, видно темную. До того, как резинку не проклеил, вообще вот так вот держишь, и ветер тут гулял. Да, мы находимся на поселке, микрорайон Черемушки. А впереди у нас частный сектор поселка Моряков. Да. Купили 2 таких комода. Один с ящиками. Диван у нас большой раскладной диван. 2,10 вперед раскладывается. Ой, и так, по-моему, 2 метра. Здесь я еще свою половинку не застелила. И второй комод с ящиками и 2 дверцы здесь. Уж еще не доделал 2 дверцы. Вот такой большой такой диван, телевизор. И во всех комнатах натяжные потолки. Какой-то брачок, не видно отсюда полоса на потолке, вон там черточка. Вот. Купили такую прихожую со шкафом, как я хотела, вперед. Ну, такая маленькая, ну, нормально. Там 2 ящичка. Здесь просто дверца открывается, там полки нету. Вот. Здесь еще должно висеть вот то зеркало. Как-то оно здесь еще мы не повесили. Вот такой шкаф с выдвижной этой штучкой. Ой, а в этой комнате у нас сушилка, мастерская. Муж там маминой разобрал шкафчик, принес. Будет вот 2 дверца.
Вот хорошо, что мы купили сушилку эту, сушить в комнате, потому что там на лоджии, да, все мокрое. Свистит. Получается, у нас выходит как на юго-восточную сторону восточный ветер. Филечка, ты куда пришел? Вот слышно, как ветер завывает. Тебе слышно, Фильмон? Слышно? Да, так что получили мы такую квартиру взамен нашей. Там у нас было 40 квадратов с балконом. А здесь у нас 53 квадрата. С лоджией. И на кухне у нас еще входная дверь. Здесь у нас туалет. Ой, ванная и туалет. На кухне у нас здесь, вот как свистит, на кухне у нас здесь балкон. Вот тоже мама свет включит. Свет. Купили стол, 4 стула, стиралку, холодильник, а вытяжку купили. А кухонную здесь было уже с квартирой вам. Далее вот чуть-чуть места не хватило для холодильника. Узкая там. Машинку другую я не захотела, у которой сверху открывается барабан. Вот. Здесь тоже свистело как-то, не знаю, как-то окна. Тоже муж купил ленту и проклеил. Не знаю, где-то коробочка.